звертались в администрацию, в районную раду. Что можно порадить? Чем можно допомогти, помочь? У кого какие думки с этого привода? Есть выход для, в таком случае. Он, конечно же, непростой. Это не будет так, что... И так не бывает, что пришли куда-то в одно место, и сразу же все проблемы решены. Перед этим я хочу сказать о своем восхищении нашей героиней, о том, что она делает каждый день, то, что выпало на ее долю, и то, что она с этим справляется идет, и а, то, что она сегодня тут, это многого стоит. А, я еще раз говорю, что действительно восхищаемся все вами. Спасибо больше бы таких людей, больше Спасибо. бы таких а, а, сограждан, которые так ответственно относятся к себе, потому что, начиная с себя, мы можем изменить вокруг все. Так больше бы таких, кто изменяет вокруг себя. А относительно ситуации и относительно того, что очень часто мы стучимся в закрытые двери и не получаем ответа, такое есть. Социальный центр, которым которым опекается фонд «Социальное партнерство». В нем есть и создано специальное юридическое подразделение, которое помогает людям попавшим в разные сложные ситуации жизненные. Там есть специальные юристы, которые знают и как восстановить документы, и помочь, и как Артём, решить вы, такие проблемы. Вы сможете вот после сегодняшней программы э, ну, я не знаю, взять такое некое покровительство или шефство над нашей героиней? Да, я могу даже не только шефство, а дать обязательство. Помочь, я считаю это своим долгом, помочь, помогать таким людям, которые тем более хотят сами себе помочь. Это легче в два раза, и отсюда результат будет намного шикарнее. В два, в десять, в пять раз.